Мне трудно назвать себя религиозным человеком, но сейчас я прошу всех богов, пожалуйста, храните Аню, и пусть долина излечит ее недуг. А пока мы с Алешей едем в разведку. Мало ли какие опасности таятся в этой долине. Хотя Алеша, по-моему, и правда считает, что там его ждут женщины. Если это действительно так, то лучшего компаньона для этой операции не придумаешь. Да, долинка это очень и очень, я бы сказал. А воздух какой! Аж голова кружится. Никогда таких запахов не слышал. Таким недельку подышать не только Аня вылечится. У полковника ноги отрастут. Ты смотри, как мотает. Повело пути. Весь склон, похоже, ползет потихоньку. Хоть бы нас выдержал. Так, надо на Аврору сообщить, чтоб по главной ветке на ГЭС шли. Аврора! Это передовой дозор! Как слышите? Прием! Слышим вас хорошо. Прием. Товарищ полковник! Эта ветка Аврору не выдержит! Идите по главной! Вас понял. Тут пути ремонтировать нужно, так что задержка выйдет. Ладно, план прежний. Рандеву на ГЭС. Как там вообще? Прием. Вообще, товарищ полковник, тут просто отвал башки. Ане точно понравится. Прием. Отлично. Продолжайте разведку. Конец связи. Ну, значит, план такой. Сейчас в темпе до дамбы, все проверяем и сигналим нашим, чтоб приезжали. А то посмотри, какая красотища. Хочется всем показать, скажи. Смотри, вон церквушка какая живописная. Твою мать! Артем! Держись! Черт, тяжелый. Ну где ты там? Нас кто-нибудь? Давай скорее, нам еще до самых нижних порогов берег Иду, проверять. ничего тут нету. Ага, отлично. Ребята поймали твоего друга, но я-то вижу, что вы не бандиты. Так что выручу, если глупостей не наделаешь. Мне пора. Старайся не высовываться. Увидимся.
братуха! Развяжи только! Не бросай меня так, братуха! Не по-пацански будет! Ха, так затянули, суки, я уже рук не чувствую. По гроб жизни помнить буду. Век воли не видать. Меня эти козлы лесные волкам оставили, сука! Что-то я не припомню, из какого ты барака, братуха. Прикид у тебя крутой. Ты, главное, в одиночку к ним не лезь. Я лоханулся, видишь, что вышло? Они, суки, прячутся так, я, мля, фигею. Проход разведал, обратно уже шел. Скрутили волки позорные. Бля, руки-ноги затекли. Кобздец просто. Я ща оклемаюсь и к пацанам двину. Надо все бригады идти, сука, этих лесных учить. Они нас отсюда точняк теперь ждать не будут. Всех порвем к херам, как тряпки. Слушай, братуха, ты все-таки с какого барака? Я вроде всех знаю. Ты с зоны вообще? Ну, ты это, того, даже если не из наших, все равно благодарочка. Ну а если тебе, у сук этих, если что-то надо, то иди тихо, как мышь. Может, и подфартит. Хотя ты пацан стопудово реальный, и один их небось по... Так что если решишь встретить, козлин, вали всех, чтобы знали, суки, как братву на столбах развешивать. Пусть фартит, братишка. Эй ты! А ну стоять! Это территория берегового братства. Зайдешь, и мы с тобой поиграем. И ты сдохнешь, тысячи чертей! Да, так что давай ноги в руки и топай в другую сторону, понял? Наши уже одного чужака сегодня поймали, хватит с нас. Засал! Во-во! Топай!
Слушай, я у тебя давно спросить хотел. Все эти ваши пиратские штуки, мертвецы эти на столбах, вы всерьез верите, что учитель этого хотел? Учитель хотел, чтобы мы защищались. Ну не помогает же. Вон опять бандиты в деревне появились. Да еще наши чужака какого-то непонятного поймали. Забыли, значит, урок? Пора напомнить, потому мы и в дозоре. Поймаем этих гадов, пару новых пугал сделаем, надолго хватит. Ну ладно, с бандитами ясно, они такое у нас творили. Но новый чужак этот на бандитов не похож. Может, мимо проезжал? Был бы не похож, проезжал бы мимо. А тут на берег к нам выполз. Ну и значит, поработай пугалом, чтобы другие стороной обходили. Ну, не знаю. Какие тут чужаки. Вот волки могут, да. Капитан на поезд чужаков этих нападать собрался, слышал? Пионеры на совете, небось, шум поднимут. Ну и черт с этими пионерами. Вот, вроде и росли с ними вместе, и учитель всех одинаково учил, а все равно. Сыкуны они все какие-то, не то что наши ребята. Ну и вообще, как они узнали? Ну, они же за нами подсматривают, наверное. Как и мы за них. По себе мне как-то. Она в озере мылась, я видела. Чувак, дольки у нее. Во! Ну это лучше, чем... да, только клевая. Зря нас сыкунами этими водится. И вообще, чего это девчонки почти все у них? Несправедливо. Да, проницай. Волки, что ли, напасть могут? Интересно, сколько тут этих чужаков? Чего? Ну как всегда вообще. Ну как тут у тебя? Все тихо? Не, никого. Алёша, ответьте. Потеряли связь с вами. Что случилось?
Чужак! Думал, всех вас уже волкам на корм отправили. Уродов, насильников и убийц. А вы все лезете и лезете. Ну, я у тебя, сволочь, пощады просить не буду. Учитель, иду к тебе на последний экзамен. Я готов. Я не трусил и защищал наших, пока мог. Учитель, я готов. Я не обижал девчонок и слабых. Я убивал чужаков, потому что они приходили на нашу землю, убивали и насиловали. И теперь я готов к экзамену, и мне не в чем себя упрекнуть. О, смотри, а вот и второй. Я ж говорил, что тот не один был. Ну, снимаем его тогда и в лагерь. Пусть тем вторым сидят. Панеры, вы чего? У вас уже есть один, а этот наша добыча. Он на нашей территории попался. Ха, а сетка моя, ясно? Ну а чего ты ее у нас поставил? И вообще, у тебя уже рюкзак чужака есть. За рюкзаком я сам нырял. Ты, небось, засал. Кто засал? Вы же пираты, у вас и лодок больше. А этого мы ведем на лесной суд. Сыкуны вы все! Это чужак, значит враг. Ты что, бандит, что ли? Что учитель говорил? Что мы отличаться должны от них. Забыл? Слышь ты, умный и сильно. Сначала учитель защищаться говорил. Это потом уже он начал... Забыла, что чужаки тут творили. А он чужак и должен умереть, чтобы потом других не привел. Так, хватит. Сначала лесной суд. На нем и решим, к столбу или нет. Разрывной! Разрывной стреляй! Зажигалку кидай! Уходите! Уходите, ребята!
Что, гад, выбрался? Ты молодец. От хозяина леса уйти. Не каждому дано. Не каждому совсем. Ты опасный, значит? Чертов рюкзак. Пожадничал я. Ну, стреляй или вали. Мне готовиться надо. Скоро экзамен. Учителю скажу. Наших защищал. Не ссал. Девочек не обижал. Учитель. А что ты думал? Хозяин его одним ударом. Да и Джеймс тоже, наверное. Пока ты добежал, пока мы туда... Даже если так, то что? Надо хоть тела отбить, а то скажут, что струсили. Точно. Пошли скорее тогда. Пошли. Только как вы его проморгали-то? Это же хозяин. Он же умеет тихо ходить. Ну и отвлеклись мы. Там еще один чужак в ловушку попался. А Женька пират начал, что все добычи. Не будешь стрелять? Ну, раз не стреляешь, значит, правильно говорят. Чужаки бывают и нормальные. Мы пионеры. Убиваем только бандитов. Это пираты всех сразу к столбу прибивают стрелами. Без лесного суда. И еще грабят. Как бандиты настоящие. Мы не такие, хоть и росли вместе. Только мы поступаем, как учитель сказал. А они все его слова переврали. Эй, чужак! Вашего в лагерь отвели. Он тоже на бандита не похож. Его после лесного суда отпустят, наверное. Да и Ольке он, похоже, понравился. А она вожатая. Ты только не убивай наших в лагере. Там женщины и дети. Не убивай, чужак. Посты можно через пещеру обойти. Или на лодке. Главное, не убивай. Я тебя учу в потолок плевать? Не учу. Вот и сиди, не мешай работать. Я помочь! Сорвется же! Это помог Не отпускали мы его! Он сам убежал! Охранник отвлекся, и он наказан! Но когда вас чужаки резать Тут! будут, Эй, что это там? Получаем, скотина! На, гадина!
убивать? Не учу. Вот и сиди, не мешай работать. Я помочь хотел! Сорвется же! Да ты помог уже. Хорошо руку не оторвал. Не отпускали мы его! Он сам убежал! Охранник отвлекся, и он наказан! Но когда вас чужаки резать будут, это вам сильно поможет. Ага, тут будете бегать и кричать, мы охранника наказали! А может вообще засыпьте сразу и сдадитесь? Сами вы засыпьте! Лесопилку обещали удерживать и сбежали! Да как ты? У нас там все ребята полегли до последнего! Мертвые земли наступают! Это тебе ни одного чужака под замком удержать! И болотный лагерь мы точно удержим! Не ссыте, мямли! Еще раз скажешь такое в лоб дам. Хватит ругаться. А чего он на пацанов погибших наезжает? Ладно, замяли. Вы пионеры облажали. Теперь придется набрать на их поезд, а не ждать, пока они здесь окажутся. Это нарушение завета! Мы должны защищаться! Нападение — лучший способ защиты. Это где такое было? Чего-то я не помню, чтобы учитель... Учитель говорил, читать надо. Вот мы в нашей книге и вычитали. Ну, раз ваши, то и нападайте сами. А мы не станем. Учитель перед смертью говорил, нельзя убивать всех подряд. Сначала судить надо лесным судом. Ха! Ничего другого мы от вас и не ждали. Ничего, сами справимся. И когда второго словим, сразу к столбу приколотим. Он же не бандит, и девчонок не обижал, он только защищался. За что его в столбу? За то, что чужак, что пришел к нам как бандит. Так что мы его приколотим как бандита. И только вякните потом, что мы бандиты. Это что, угроза? Предупреждение. Так. Объявляю собрание закрытым. А теперь, по законам гостеприимства, отведайте нашей еды. Как думаешь, сколько Витьку в углу стоять? А я знаю. Ромка вернется и решит. А что? Ага, сейчас. Случится с ним дьявол зря. А даже если... Я чувствую... Ну, он не западал. Не сыграет. Нет, ну их сюда больше рядом. Дело к Марии. Ну что, пишешь? Давай, пиши. Не трусить. Своих защищать. Девчонок не обижать. Не трусить. Своих защищать. Девчонок не обижать. Скажи, кто там? Так она тебе и сказала, как же. А что? Терпение, труд. Ну так и шел бы трудиться, а тут просто время даром теряешь. Я свою смену отстоял. У меня свободное время теперь. Как хочу, так и трачу. Свободное время для отдыха, а ты вон как надрываешься. Охрипнешь скоро. А тебе какое дело? Да мне-то никакого. Только ты хоть вовсе голос потеряй, а она не слушает.
Да я сразу говорил, кончать их и не париться, все равно не скажут. Ты бы повисел на столбе ихнем, когда волки ноги отжирают. Небось, по-другому бы заговорил. Это же лом! Выскочи! И бревно, и другие из третьего барака! Сука, бля! Где эти суки опущенные прячутся? Чай из этих козлов бородатых выйдет! Как там она? Дальняя дорога, воровской интерес, не мой незнакомец. Тогда ржал, а сейчас стрёмно. Так же непонятно, что там выскочили яму. Надо было сразу пальца отделить. Мы уже раскололись давно. Честно, тогда там голову уже реально резать надо.